Друзья, всем привет! Сегодня мы направляемся в город Великий Новгород. Там у наших партнеров в торговом зале установлен камин Magma 8. Его-то мы и поснимаем. Дорогие друзья, вот мы и приехали в магазин в Великом Новгороде на улице Корсунова, 28Б. Это не простой магазин, это салон каминов. Здесь большой ассортимент каминов. Среди них есть наш камин Magma 8. Его сейчас мы будем поджигать. Горение 155 градусов. Это у нас дымоход, да? Да, наверху 105. Также опять печку 50 примерно. И дальше спускаемся, получается. Ну это вот именно на заглушку, Да. у нас получается температура высокая. Дальше уже все еще ниже. Дальше там где изоляция. Друзья, ну что ж, мы где-то уже около часа топим камин Magma 8. Здесь, можно сказать, прям практически лаборатория, потому что мы замерили и тягу, и температуру на различных поверхностях камина. Собственно говоря, работает он изумительно. Сейчас такая ламповая атмосфера, приятное тепло. Сидим, наблюдаем и залипаем на живое пламя. У нас прошел целый час. Это первая единственная закладка дров, которую мы сделали в эту печь. Горела она все это время в достаточно интенсивном режиме. Единственный момент, мы немножко поигрались с красивым горением, когда перекрывали доступ воздуха. Ну вот можно судить о том, что буквально 4-5 полен горят в этой печи не менее часа. Ну и как говорят эксперты, профессиональные сотрудники теплостроя, вот это вот идеальный режим горения камина. То есть мы добились того, что наш камин горит идеально. Печь берет Magma 8 в салоне каминов на Корсунова 28Б. И могу сказать, что печь показала себя достойно. И стоимость данного продукта всего 115 тысяч рублей. При этом у вас есть аккумуляция, и чистое стекло, и длительное горение, что также немаловажно.
Да, друзья, ну и, конечно же, в этом магазине огромный выбор печей «Березка», воевода различных калибров, вплоть до такого даже есть закрытая каменка, короткая топка. Конечно, наша бомбезная новинка Верона 26, которая уже пользуется сумасшедшим спросом на рынке. Печь народная 16-26 на любой выбор. Печи на любой вкус, от бюджетных до премиальных. Здесь же есть и грили для приготовления «Триумф». Камины «Хорс» в ассортименте, начиная от 6, заканчивая 13. Камин работает уже на протяжении 3,5 часов. В него было всего загружено среднеразмерных 7 поленьев. И вот такой вот результат еще до сих пор. Причем у нас заслонка полностью не перекрыта. До сих пор у нас тлеют угли. И камин издает приятное тепло. Друзья, ну что, мы закончили свой обзор в теплострое и едем дальше.